Всем привет, меня зовут Василиса Яковлева. Сегодня я снова в гостях у волшебницы Надежды. Всем привет! Сегодня мы будем вязать руками. Ура! Я сегодня научусь вязать. Конечно, я хотела научиться спицами, но... Все у нас впереди. Спицами мы будем учиться попозже, а сегодня нашими спицами здесь будут наши ручки. Но я тебе покажу, как вязать можно руками. Мы сейчас будем набирать петельки, будешь учиться сначала вязать на вот этой вот светленькой пряжи. Так, оставляем хвостик. Где наш хвостик? Вот он. Здесь вот зашив правой ручкой. И левой ручкой мы делаем рыбку. Пальчиком рыбку и заходим в пряжу. Так, и у нас хвостик с левой стороны. Рыбкой пальчики делаем, и раз у нас рыбка появилась здесь. И правой рукой мы заходим сверху. Заходим туда ручкой, прям заходим. Ручкой заходи, ручкой, не пальчиками, а прям ручкой, да. Потому что эта ручка потом пойдет у нас вот с этой стороны от себя вот сюда вот и будет вот здесь выныривать ручка. Вот выныривай, там где большой пальчик. Правой ручкой заходим сверху, заходим и выныриваем там, где большой пальчик. Дальше забираем вот эту ниточку забираем. Вот эту, забирай ее забери, и пальчиком забери, и себе туда вынь. Двумя пальчиками, чтобы забрать ниточку, нам всего лишь нужно забрать ниточку, вытягиваем ее. Вытягиваем осторожненько. И одеваем теперь вот эти две петельки на ручку. Вот это первые две петельки, которые ты набрала на руки. Эти две петельки мы набираем на руку. Надеваем. Вот у нас первые петельки мы набрали. Продолжаем набирать петли, рыбкой заходим в ниточки, и правая ручка у нас заходит с левой стороны, большой пальчик выныривает, забираем ниточку, вытягиваем и одеваем получившуюся петельку на руку. Левая рука у нас подтягивает ниточки для того, чтобы петелька была не широкая. Да? Следующая петелька опять ручка заходит, плывет, выныривает, забирает ниточку, вытягивает и одеваем следующую петельку на руку. Вот у нас уже 4 петельки. Давай попробуем. Давай рыбкой заходим, ручка у нас правая идет. Выныривается большой пальчик, забирает ниточку. Вот как ты быстро, молодец, сообразила, все поняла. И одеваем эту петельку и подтягиваем. Ниточки подтягиваем с этой стороны, с этой стороны. Хвостик у нас, если обрати внимание, видишь, ближе к тебе у нас хвостик, а рабочая нить у нас подальше. И получается такая аккуратная косичка. И таким образом мы набираем столько петелек, сколько нам надо. Кажется, я поняла, и я сама сделаю. Все правильно, молодец. Сколько петелек получилось? Давай посчитаем. 7 петелек получилось. Хвостик. Давай хвостик вот этот вот немножко так вот завяжем, чтобы он у нас никуда не убежал. Все, у нас готовый набор петелек. Теперь что мы делаем? Первую петельку с правой ручки переснимаем на левую ручку и берем рабочую нить в правую руку. Берем закрытой ручкой. Можно взять открытой, ладошка сверху, а можно взять закрытую. Чтобы рисунок получался красивый, мы будем держать ниточку закрытой ручкой. Левой рукой снимаем петельки с правой руки. В ладошке у нас ниточка, поэтому появляется новая петелька, которую мы одеваем на левую руку от себя. Надели, подтянули ниточку правой рукой, закрытой ладошкой. Опять снимаем петельку с правой руки. Новая петелька появилась, и от себя мы одеваем ее на левую ручку. Подтянули. Ручки далеко держать не надо, они близко, рядышком. Последнюю петельку в ряду мы провязываем, как обычно, но не одеваем на левую ручку, а сразу одеваем на правую, потому что у нас пойдет новый ряд. Ну давай. Первую петельку переснимаем на левую ручку. Держим ниточку правой рукой, рабочую нить, правую ручку, не открытую ладошку кверху, а закрытую. И снимаем левой рукой, снимаем петельку с правой руки. Правая ручка у нас вынимает новую петельку. И в новую петельку от себя мы заходим левой ручкой. Вот. А правая ручка подтягивает ниточку. Закрытый. Вот, да, подтягивай. Сразу берешь закрытую ручку. Все хорошо, следующую петельку снимай. Держи ниточку. Видишь, она у тебя убивает. Ты же подтянула и держи. Так, выходит новая петелька. И от себя, вот с этой стороны мы заходим, да. Все, правая ручка подтягивает, закрытая подтягивает. И продолжает держать. Поближе к петельке держи. Вот, ты же подтянула. Молодец. Все движения у нас от себя мы заходим. Все движения у нас плавные. Стараемся пряжу не дергать, потому что она может порваться. Она очень крепкая, но если ее неаккуратно потянуть, если с ней грубо обходиться, то она может порваться от себя. От себя. Вот, подтягиваем правой рукой. Снимаем петельку. От себя. Хорошо. Так, и последнюю петельку тоже подтягивает. Держи ниточку закрытой ручкой. Вот так вот. Тяни получше. Поближе просто возьми, да. Снимаем петельку. Тихонечко. Вытягивай и сразу одевай на правую ручку. Вот, и мы уже начали следующий ряд, поэтому теперь у нас левая рука держит
Левая рука держит закрытой ручкой ниточку поближе к петельке, да, поближе, а правая ручка снимает петельки с левой руки. И опять от себя мы заходим в новую петельку. А левая ручка оттягивает ниточку и держит ее, правая снимает. Вот, нет, это старая петелька, мы ее сняли, а новая петелька, вот она. Вот, и левая ручка подтягивает, все хорошо, следующую петельку можно снять. Угу, это старая. А вон там новая, вот сюда. Так, подтянули, следующую петельку снимаем. Новая появляется, и от себя, молодец. Все, хорошо получается, здорово, следующую петельку. И последнюю снимаем, и в новую петельку мы уже сразу левую руку вводим. Вот, а теперь правую будет работать ниточку держать. Все. Покажи, что получилось. Вот. Вот. С этой стороны целая петелька, а с этой стороны изнаночная. Вот потолще пряжи, видишь? Потолще. Вот, можно оставлять такое, буду так ходить. Ну все, мы научились вязать руками. Смысле, давай смысл. Теперь мы будем вязать плед. Чтобы связать плед. А мне шапка надо. Чтобы приготовить плед, нам понадобится 1,5 килограмма пряжи. Шерсть меринос. Я научилась на маленьком, Надя сейчас делает пряжу, а я распускаю то, что я научилась. Самое приятное занятие, да, распускать веслицы? На-на-на-на-на-на. Кто не любит распускать, обращайтесь к веслице. Распустим в 3 секунды. Если уж свое не жалко распускать, то чужое тем более. Да, Свет? Я хочу тебе такую корону, мать. Классно, правда. Давай я отрежу и завяжу, и будет у меня такая корона. А ручка не смотри. Мне вот эту усадку. Вот те же еще связать надо, да? Вот давай вот здесь вот смотри. Так вот смотрите, да? Она очень прочная. А если вы ее немножечко вот так вот, смотри, что происходит, сейчас не заметишь, как я... Видишь? Хорошо, посаду скатать. Так, мы начинаем вязать большой плед. Надя, я не понимаю, как у меня руки вот повсюду, как я буду плести плед? А какой ширины ты хочешь плед связать? Меня. Да, Василис, мы будем вязать широкий плед, и так как у нас ручки не такие широкие, и тем более, что набирать, смотри, видишь, я на пальчиках набираю. То есть то же самое, что мы делали на руках, но теперь уже на пальчиках. А пальчики тем более не такие длинные, как руки. Посмотри, да, всего лишь вот. А нам нужно много петелек, и что мы будем делать? Мы набрали какое-то количество петелек, пока у нас не закончились пальчики. И эти петельки все снимаем, и крайнюю петельку одеваем, и продолжаем набирать. Продолжаем набирать до нужной нам ширины. Набираем опять, пока у нас не закончились пальчики. Все петельки снимаем. Крайнюю петельку одеваем, и продолжаем набирать. Раскрутили и раскладываем на поверхность. Предыдущую петельку держим, чтобы она у нас не убегала. Новенькую протягиваем и меряем по крупности петельки с предыдущей, чтобы они были одинаковые. Следующую петельку вытягиваем ниточку и подбиваем петельки, чтобы они были одинаковые размеры. Меринос — это порода овец. И также называют шерсть пряжи мериноса, то есть пряжу с этих овец. Шерсть мериноса, она очень мягкая, электростатически нейтральная, то есть к себе не притягивает пыль. Это очень удобно, то есть он не пачкается. Если что-то, то отряхнуть и замечательно. У нас в России таких овец нет. Родом они из Испании, а большинство находится сейчас в Австралии. У них такая длинная шерсть. И еще она хороша, эта шерсть, тем, что она гипоаллергенная, то есть на нее нет аллергии. Это очень хорошо для детишек. Не только для детишек. В жаркую погоду плед обладает таким свойством, что он охлаждает. А в холодную он согревает. Температуру делает ту, которую надо. Вот такие свойства замечательные у этой шерсти. Поэтому и маленьким новорожденным деткам заказывают колясочку, как одеяльце. И плед в кроватку или на диван. Деткам постарше очень удобно, приятно на нем играть. Поэтому спать, укрываться. И взрослым очень нравится. Это красиво. Очень много фотографий с пледами. Делают пледы на кровати большие. Как покрывало. Мериносовое одеяло. Шерстяное, натуральное. Но сейчас уже у нас что-то вырисовывается. Скоро Василис попробует что-то писать. Разматывать. И очень нужно аккуратно,
чтобы не тянуть, если такая пряжа. Вот я уже показывала, насколько она прочная на разрыв, но при вытягивании волокна таким образом вытягиваются, что она может порваться. Вот эти делаем, предыдущий придержим. Пальчики, как ножки, ручка. Если дошли до краешка, смотри, видишь, крайняя петелька, она как ушко торчит, да? Ее надо обязательно провязывать, не забывать, иначе она у нас останется не провязанная. Вот, поэтому мы про нее не забываем. Ее так же, как обычно, провязываем и оставляем. То есть ее провязываем только один раз, а дальше уже в следующую петельку пошли в другую сторону. Вот смотри, у нас ниточка вот она, вот петелька. Мы заходим в петельку пальчиками, забираем ниточку, вытягиваем и подравниваем, натягиваем следующую петельку, вынимаем ниточку и подравниваем. Вот я вставляю пальчики в петельки, подтягиваем немножечко. Не сильно вытягиваю, потому что мне не нужны петельки лошадки. О, лошадки такие петельки. Ткань петелька, ниточку собираем, много петельку делаем и сразу же начинаем вязать ряд. Она остается у нас крайне вот. И в другую сторону продолжаем. Видишь, болится. Пальчик один какой-нибудь вставляй сюда в петельку, вот. Ты ее держишь, чтобы она у тебя не убежала. А другой ручкой вот эту петельку берешь, возьми ее. И через нее вынимай ниточку. Вот сюда. Вот сюда вот вынимаешь ее и тянешь до тех пор, пока они не будут одинаковые. Как ее повернуть? Вот так вот или вот так вот, да? То есть мы смотрим, видишь, она здесь открывается, дорожка такая, да, открытая дорожка. А если мы ее повернем вот так вот, то она закроется дорожка, да? Но нам нужна открытая дорожка, поэтому мы берем петельку так. Мы уже связали достаточно много, у нас клубочек заканчивается, поэтому будем завершать и закрывать последний ряд. Хорошо, Свет? Давай посмотрим, как это делается. Мы довязываем до края ряда. Вот у нас крайняя петелька, по которой мы не забываем. И следующий ряд начинаем закрывать. Провязываем петельку, как обычно. А потом протягиваем ее через ту петельку, которая у нас была с правой стороны. И в новую петельку. У нас всегда будет оставаться одна петелька. Мы провязываем следующую петельку. Провязали. И через предыдущую протягиваем ее. И вытягиваем. У нас получается такая косичка. Здесь провязываем петельку. Петельку протягиваем. Хорошо. Печенька. Следующую провязываем. Она сейчас улетит. Нет, держи хорошо. Только не жми, просто подержи. Сколько лет? О, Саша, училище. Ой, как хорошо. А вы мне не красиво. Нет, ну добре. А я боялась. Ну что, Василий, мы сегодня с тобой вместе связали плед. Ты научился вязать руками. Да, мне очень понравилось. Спасибо. Участвуйте в опросе и пишите в комментариях, кому нравится такой плед и у кого есть такой волшебный плед. А кому нужен такой плед, можно заказать, ссылка под видео. И заходи на мой инстаграм, там много единорогов и котят. Ставь сердечки, нажимай колокольчик, подписывайся на мой канал. Котики. Вот она, а ну пошли. Котики, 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 котики.